Так, я разжигаю. Вот у меня и зажигалка. Поехали. С этого края вот оно и пошло. Пламя сразу же занялось. Мгновенно. Даже загудело. Восемь часов 10 минут вечера. Подождем, пока разгорится. Время сейчас 8:14, 8:13 вечера. Вот что происходит. Начала обгорать береста. Полено оказалось сыровато, шипит, но потихоньку разгорается. Я добавляю палочки вот в эти щели мелкие, чтобы оно разгорелось изнутри. Задумка у нас такая. У меня есть с собой сковородка. И вот в этой сковородке мы что-нибудь пожарим. То есть сковородку ставим вот наверх, сюда. Таким образом она прекрасно стоит. Пахнет дымком и разогревается. Время 8 часов 19 минут. Горит вот примерно так. Собственно, все нормально. Все происходит довольно неплохо. То есть быстро разгорается, я бы хотел сказать. Горит тоже быстро, подозрительно быстро. Я боюсь, что прогорит. Быстро прогорит. Вот это не хотелось бы. Ну, посмотрим. Это эксперимент. Сейчас время у нас вот сколько. 8 часов 34 минуты. Палочки кидаем внутрь. Как это называется? Ну вот эта печка наша, шведское бревно. Горит. Сверху хороший жар идет. Проволока скручена. Скручена проволокой. Здесь мы сейчас лука накидали. Вот такую палку я вставил. Получилась ручка. Ставим и начинаем жарить лук. О. Такая вот штуковина. Вот у меня немножко подсолнечного масла есть. В такую бутылочку я отлил. Ну и чуть-чуть польем. Чуть-чуть еще. Вот так вот. Огонь разгорается. Лук начинает жариться, начинает шипеть. Не совсем удачно получилось у меня бревно. Раскололось оно не совсем правильно, но в целом сам по себе принцип такой. Брать костер сразу с собой на рыбалку вполне себя оправдывает. По крайней мере, голова совершенно не болит, как мы будем разжигать, где мы будем дрова брать, как они разгорятся. И все очень компактно. Так, у нас зарумянилось уже лучок. Я его посолил немножко. И сейчас сало. Порезали кусочки сала, просто их поджарим. Такие шкварочки у нас получится. Вот. Все очень просто и незатейливо. Без всяких изысков. Хотя можно сделать, например, курицу в соусе карри. Я умею это делать. Научился в Африке. Там была антилопа импала с соусом карри.
Я здесь сунул палочку одну сосновую со смолой, и вон она как разгорелась. Там смола была. Прям, ну, замечательно. Это бревно еще мне очень нравится тем, что появляются такие щели, вот как в печке. И можно туда подкидывать дровишки, мелкие палочки. Такая получается забава интересная. Увеличение огня. Пока наш ужин готовится, я покажу окрестности. Вот уже начали ходить круги по воде. Рыба начала гулять. Вот такие окрестности здесь. Вот здесь мусор был, когда мы приехали. Мы его с собой заберем. Какие-то нерадивые туристы оставили его здесь. Сало я перевернул. Оно уже стало румяненькое. Огонь неравномерен. Вот с этого края больше. И сам костер стал неустойчив. В общем, очень скоро придется его развалить. Но я думаю, к этому времени мы успеем пожарить наше сало с луком. Время сейчас 9 часов вечера. Бревно только что упало. К счастью, не перевернулась наша сковорода. Вот трава начинает гореть. В общем, что я и боялся. Сейчас затушу все. Сейчас я хочу просто перевернуть вот эти вот угли, чтобы получился обычные поленья такие лежали. На этих углях мы доведем до ума сковороду с нашим ужином. Вот так вот. Вот так. Сейчас стоит жара страшная, поэтому лучше не баловаться с огнем. И приготовили, и надо залить этот огонь. Пусть лучше он не горит. Ну вот, пожалуй, на этом все. Спасибо всем, кто видел это видео. Подписывайтесь на канал. Будем экспериментировать дальше. Я буду стараться делать что-то интересное, чтобы приятно было смотреть. Всего хорошего. До свидания всем. Пока.